Вечір, шановні глядачі, сьогодні ми знаходимося в Харкові біля військового госпіталя. Власне, тут я спілкуюся з одним із бійців, який повернувся до ТО. Він перебуває зараз в госпіталі, і власне він якраз володіє тою інформацією, яка, яка нам дуже потрібна для того, щоб вирішити ці проблеми, які насправді. Там кожен день, через які гинуть наші найкращі люди, наші найкращі бійці. От Ми зараз будемо вести з ним 10 разів, в чому саме полягає ця проблема. Як вас звати? Мені звати Владимир. Володимир. Розкажіть, будь ласка, от ви були десь там буквально на токі, да, на Я, есть, в на гарячій точці? так? Так, Ми були на саме передову. Я знаходжусь в 22-му батальйоні територіальної оборони міста Харкова. как бы мы самые, ну, самые первые, которые стоим под Луганском. То есть у нас есть все, кушать есть, вода, свет, все, как бы, все полагается. Но у нас нету техники, нам не на чем уехать, нас обстреливают. То есть, когда идет обстрел, мы не можем на чем, ни на чем уехать. То есть, первая проблема – это не... техника. Брак техники и брак э, Ээ... пального. Пально, не, пального а есть, не Ну, пильно. а техники нет. У нас все машины, все автобусы, все обстреливают. То есть, нам нужна техника. Нам не на чем даже уехать. То есть, если есть у вас какие-то возможности, какие-то вот, ну, я не знаю, есть АТП в Харькове, в городе Харькове, харьковчане, э, пожалуйста, э, помогите просто, ну, как бы э, своим э, техникам. Своим э, односельчанам, однополчанам, я не знаю, помогите, пожалуйста, если есть у, Это у вас основе, такая вы, возможность. Вы до сих пор находитесь в да? Я, да, мы до сих пор находимся под местом счастья. А вообще какие Там, проблемы где, с Ну Честно, у нас проблем никаких нет. Мы все терпим, все у нас хорошо. А важка висковая техника вам потребуется? Э -э да, там должны были прислать нам військовую технику, вашку. То есть, ну, ее, э, как бы, я не знаю, я здесь нахожусь два дня, я не знаю, есть она там или нету, прислали, не прислали. Ну, она нам не потребна, потому что, ну, как бы, война не наша война. А вам обещали за технику? Вот команду обещал, обещал, технику. Но ну, очень, очень давно нет этой техники. Мы Четыре месяца мы воюем просто с одними автоматами. Мы стоим на передовой. Вся остальная техника, вся ушла назад. Ну, то есть место ротации, э, ротации войск, то есть уходит. Нам нечем сражаться, кроме АК-74. Больше нечем. Мы прячемся по окопам, по всем остальным, ну, не знаю, кто где найдет свое место, посадка, яма, какая разница там. Дайте нам технику, пожалуйста, город Харьков. Если есть у вас возможность, просто дайте технику. Вы нам дали технику никуда не годную. Она вообще не годна, она не едет все разбомбили. То, что дали, она хоть как-то передвигалась. У вас просто вот, ну, есть АТП. Я знаю много в городе Харьков. Харьков большой город. Дайте, пожалуйста, технику. 22-му батальону, если есть возможность. То мы понимаем, что вы все там, готовы воевать без вашего оружия, у вас... Да, только, добра... дайте нам технику. Мы готовы воевать, Тільки дайте нам техніку. Я думаю, що наші військові, наше міністерство оборони, наше командування АТО почує ці слова і ми особисто будемо звертатися до того, щоб вирішити проблему 22-го, так територіального територіальної оборони міста Харкова вийшов. Я вам чесно говорю, тому що ми вже підчиняємося другому. Ну, ба, ну, нас продали, честно, нас болута. я говорю честно. Нас просто продали. Пивни. Мы подчиняемся Пивню Где а, Вот так. Мы вообще, ну и не только мы, есть и киевские батальоны у нас, тоже 12-й территориальная оборона, тоже киевский батальон. Точно так же, ну как всех, Здесь одурачили. Мы подчиняемся. Ребят, дайте нам технику, дайте нам оружие. Хотя бы нормальное. Мы будем стоять, чтобы не было у вас здесь вой... честно. Потери очень большие. Я вам честно говорю, не верьте телевидению, не верьте никому. Реальность полностью. Очень много потерь. Ребят. Я вам за сутки то, что говорит телевидение, говорят там 5-6 там, человек погибших не верьте никому очень а много может, грады, ураганы у нас нету, даже нету сейчас техники те, которая ну, была изначально там, САУ, да вот, которые, артиллерия работала у нас там танки, да сейчас такое не работает, сейчас работает САУ, град, ураган то есть вся тяжелая ракетная, ну тяжелая ракетная. То есть обмундирование, бронежилеты у нас у всех есть, все есть. Но это, ну вы сами понимаете, что такое сидеть с бронежилетами, если если по вам стреляют ракеты. Ну, а одним чем заработать их да? Блин, даже техники, э, как бы по э, Вообще по штату должна была быть техника инженеров, то есть должны были быть э, экскаваторы, да, но их не было. Все ребята рыли своими руками ямы. Рыли ямы себе, грубо говоря. То есть у нас нету ничего. Все пригнали одну технику за 4 месяца первый раз, и то она сломалась. Это с Харькова. Пригнали Урал, и она сломалась. Она вырыла, блин, пол, ну там, чуть-чуть полкатлована для бензовоза, и она сломала. То есть мы просили ребят э, с 12-го с батальона, чтобы они пригнали технику, и чтобы нам вырыли хотя бы какую-то яму, чтобы могли спрятаться. Такое, так, думаю, Ребята все... те, которые на блокпостах стоят, у них вообще никакой техники нет, у них по одному УАЗику стоит, по одному на 20 человек. Боеприпасы лежат. У них даже не на чем уехать. Они стояли перед самым городом Луганском. В двух-трех километрах. То есть, ну, окопаться а им нечего. То есть все копались саперными лопатами. Ну, у нас ми вас месець почули, значить в такому випадку я думаю, що сором насправді балуті, так сором аварій. Да, сором і... балуті. Ми От будемо балуті. з робити все, щоб цю проблему вирішити. Ми вам дуже дякуємо.